Очередная делегация из Китая посетила Благовещенск. Накануне традиционного заплыва дружбы в 14-ю школу в гости прибыло 30 школьников из Поднебесной. Не случайно выбор пал на эту школу. С 1998 года в ней изучают китайский язык. Хотя большинство присутствующих с принимающей стороны младшеклассники язык практически не знают, но это им не помешало отдохнуть и поиграть вместе с китайскими школьниками. На одном из мероприятий спортивной эстафете побывала наша съемочная группа.